Улыбаясь почти беспричинно, по проспекту веселой шагаю. Разгораются лампы лучины, остывает асфальт под ногами. Возмужал постсоветский рабочий, и колхозница стала красивей. Тянут серп к небесам, что есть мочи, тянут молот к серпу, что есть силы. Я вдыхаю всей грудью вечерний, пряный августовский воздух. Город, запыхавшийся от приключений, все такой же, не стар и не молод. Колесо обозрения встало неподвижно на фоне заката и глядит на Москву с пьедестала. Полукругом огромным когда-то мне гостиница «Космос» казалась. Я, как памятник Шарлю де Голлю, все живу и живу, и не старюсь, и качусь, как перекати-поле. Циолковский задумчивым видом рассуждает о взлете ракеты. Я, как лондоновский Мартин Иден, каждый день раскрываю секреты. Миллионная горка, как прежде, МЧСовцам место для спорта. Обмелевшая Яуза меж тем до сих пор акведуком распорота. Небо чисто, от края до края. Выпиваю пол-литра кефира. Миру мир. Про себя повторяю. Мир, чудесному, странному миру. Шпиль Останкинской башни подсвечен. Это мой неизменный маяк. Я повторяю. Спасибо за вечер, дорогая столица моя.